времени, дорогие друзья, с вами Елена Леднева, и в этом видео я хочу показать вам, как правильно приготовить смесь от кашля, чтобы у вас всегда под рукой был надежный, гарантированный рецепт, и вы могли его приготовить всего лишь за 1 минуту. Итак, что нам понадобится? Прежде всего нам понадобится вот такой стеклянный флакон из темного стекла, обратите внимание. Поскольку все эфирные масла светочувствительные, то как сами эфирные масла, так и смеси, приготовленные из них, должны храниться в стекле с затемнением. Также нам понадобится средство, с помощью которого необходимо промыть флакон. Во-первых, где эти флаконы брать? Очень частый вопрос в ваших письмах. Я покупаю в аптеке, допустим, перекись водорода или настойку прополиса. Что мне необходимо, я использую, что необходимо, я просто выливаю в раковину и флакон промываю каким-то экологически безопасным моющим средством. Я выбрала для себя вот такое вот средство Viva Clean. Производит его компания Elixana Aromatica, та же, что и выпускает эфирные масла. То есть это средство полностью смывается со стенок флакона. Очень важно, поскольку если вы возьмете фейри или какое-то другое химически небезопасное моющее средство, то оно останется на стеночках флакона. И зачем потом вам это себе заносить в организм? То есть обязательно обратите внимание, чтобы то моющее средство, которое вы применяли, было экологически безопасным, было биодеградируемым. Итак, промыли флакон со средством, прополоскали хорошенечко в воде. Чисто 10-20 раз надо сполоснуть флакон. Затем я его ставлю на просушку в духовку на 200 градусов, примерно на 10-15 минут. Все, флакон у вас будет чистый, стерильный, готовый к использованию. Итак, сухой флакон, остывший, берете, кладете, ставите на салфеточку. Далее нам понадобится базовое масло. Рекомендую использовать масло виноградных косточек, оно довольно-таки экономичное по своей стоимости, универсальная для любого типа кожи и для любого возраста, увлажняющая, питающая, очень хорошо доставляет эфирные масла через все слои кожи. Итак, значит, подготовили мы базу, масло виноградных косточек. У меня в данном случае производитель Манини, это итальянское масло. Обратите внимание, когда покупаете, чтобы не было такого прогоркшего запаха из бутылки. То есть оно практически ничем не должно пахнуть. Бывает масло светлое, бывает темное. Вот в моем случае сейчас это светлое масло. Итак, наливаем во флакон сначала базовое масло. Налили базу. Флакон у меня 30-миллилитровый, 30 мл, поэтому сегодня будем расчет вести именно на такой объем. Далее нам с вами понадобится эфирное масло. Но вот те, кто обращались ко мне за письменными консультациями, за устными консультациями или читали какие-то мои материалы, смотрели видеокурсы, знают о том, что если прописываю массажные смеси против кашля, еще каких-то заболеваний, то там присутствует целый ряд масел. То есть вот нет такого, что я взяла одно волшебное масло и вот все, только им. Ну, такого нет, хотя каждое масло влияет сразу же на очень многие обменные процессы организма человека. Все же мы должны применять их совокупность, потому что когда объединяем разные масла, они усиливают свои свойства в одной смеси. Но чтобы новичку было проще разобраться в ароматерапии, я рекомендую использовать вам уже готовую смесь Elixana Aromatica, называется она 33 травы. То есть здесь подготовлена в этом флаконе композиция 33 эфирных масел. И она подобрана не просто так. То есть это были весьма тщательные исследования проведены и подобрана концентрация, так чтобы масло было максимально эффективным. Естественно, здесь в концентрированном виде содержится и эвкалипт, и лаванда, и шалфей, и ладан, и апельсин, и лимон. 33 масла. Обратите внимание, что масло 33 трав бывает двух видов. Классическое и стронг. В классическом масле присутствует корица, оно такое сладковатое слегка. Стронг содержит в себе мяту, оно более охлаждающее, освежающее. Разница минимальная, но тем не менее она есть. Поэтому на зимнее или холодное время года я все-таки рекомендую классическое масло применять. Летом стронг
стронг с мятой. Ну, смотрите, кому какой аромат больше понравится. Итак, 33 травы, готовая смесь, очень концентрированная, то есть здесь в чистом виде содержатся эфирные масла. Поэтому мы должны его развести перед тряхнением. Итак, для взрослых людей дозировка на 30 мл базового масла мы добавляем 12 капель масла 33 травы, то есть в базу капаем эфирное маслице. В данном случае у нас смесь 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все, 12 капель есть. Флаконы закрываем. Теперь смесь необходимо поставить в темное место на комнате и так ее хранить. Через 40 минут она созреет и будет готова к использованию. Как мы ее будем применять? Смесь наносим на руку и промазываем всю грудную зону, то есть проекцию бронхов спереди и сзади, со спины. Также этой смесью необходимо хорошенько промассировать уши, хорошенечко пройти, потому что здесь очень много точек, и активно промассировать именно с этой смесью. Да? Зону перед ушами, зону за ушами, помазать горло, да? Шейно-воротниковую зону, стопы. То есть, если есть такая возможность прилечь, побыть вот хотя бы 20 минут в тепле, то очень рекомендую тем, кто с кашлем, да, постельный режим, он все-таки необходим, то есть взять этой смеси, промазать себе стопы и также, вы знаете, промассировать каждый пальчик, как вот это вот на руках мы делаем на наших занятиях, на нашей аромагимнастике, на выездных семинарах. Вот необходимо с этой смесью точно так же промассировать все пальчики на ногах, всю стопу промять, прогреть. После этого закутаться в одеяло или просто в теплый плед и посидеть в тепле. Также взрослые люди что могут сделать дополнительно во время кашля? Берем масло 33 травы и ложку меда, на чайную ложку меда. Капаем 1-2 капли эфирного масла 33 трав и рассасываем. Так делать 2-3 раза в день. Также с маслом 33 травы можно поступить следующим образом, наносить его на активные точки в чистом виде. Но поскольку здесь смесь масел, она уже вот в масле жожоба находится, поэтому состав жирный. Вы не удивляйтесь, то есть это не то эфирное масло, которое вот получено в чистом виде во флаконе. Да? То есть да, это все масла чистые, но они уже специально смешаны в композицию, объединены в композицию, и как основа взято масло жожоба, растительное масло. Поэтому на ощупь будет жирное. Это нормально, так и должно быть. И вот в чистом виде мы можем нанести на запястье, да, 1 капельку достаточно, на еремную ямку. И промазать под носом. Я думаю, что любой человек с этим справится. Занимает действительно минимальное количество времени и вполне легко и доступно. Теперь, как быть с детками? Но для деток нам необходимо уменьшить дозировку. Масло действительно универсальное, прекрасно, очень хорошо воспринимается, аромат просто божественный, великолепный, очень-очень вкусный. То есть была композиция не просто так составлена, с ней поработали специалисты. Она нравится, вот 99,9% воспринимают ее с первого раза очень хорошо. Но особенно когда смесь настоится, там все эфирные масла распускаются, аромат очень богатый и в то же время тонкий. Очень тонкий, не выпирающий, то есть это вкусно. Итак, что мы делаем для детей? Какая должна быть дозировка? Для детей от года до 3 лет рекомендую использовать на такой объем, на 30 мл, 3 капли. 3 капли эфирного масла 33 трав. От 3 лет до 5-6 мы можем увеличить дозу в 2 раза, то есть взять 6 капель, и уже от 5-6 лет примерно до 10-летнего возраста мы берем 9 капель. Ну, как я говорила, с 12 лет и далее у нас считаются взрослыми пациенты. Мы для них делаем дозировку 12 капель на 10 мл. Ну, там, смотрите, в тот период
и возраст, когда у вас детки от 10 до 12 лет, то есть они покрупнее, поменьше, можете варьировать. 10 капель брать, 11. Если помельче у вас детки, то 9 капель берите. Ну, в общем, 1-2 капли не настолько решающие. Главное, чтобы вы приготовили эту смесь, чтобы она у вас была, чтобы вы мазали ребеночка по точкам. Если взрослый человек, то принимаем обязательно внутрь. И есть еще очень много способов и применений, различных случаев, когда вам пригодится именно это масло. То есть рекомендую завести его в своей аптечке, оно вам обязательно пригодится и вас выручит. На этом, дорогие друзья, наш видеоурок закончен. Остаемся на связи. С вами была Елена Леднева. Будьте здоровы!